Люди, привет! Сашка, сосед, приехал за мной, помните? Это Димарик там живет. Помните шатер, где КамАЗ стоит, Каменц? Я первый ролик снял. Сказал потом Саня, не буду на горе выкладывать. Они ушли переодеваться, а я выложу. И я знаю, потому что это урок. И Саня пусть тоже научится. Смотрите, он собрал. И когда собирал, вот сейчас мы завели со 2 и 3. Дымок идет, все нормально, это дымок. Ну и стучит, форсунки включились, стучит на оборотиках. Ты-ты-ты-ты-ты. Он говорит, ну и он вспомнил, когда он вставлял, он говорит, здесь кольца что-то там мне не понравились. Я тик подпихнул. Я говорю, так вот, Сашок, конечно, это. Я раньше тоже так. Но, парни, вот для опыта, чтобы таких ошибок не делать, я по несколько раз, если мне не нравится, я опять прыгну, шатун вытащу, да. Чтобы вот исключить вот это вот, как сейчас. Но опыт, Каменц, ну ничего, снимет головку и заменит теперь.